Добрый вечер. У нас сегодня в гостях полковник милиции в отставке Шамшбек Мамыров. Вы возглавляли единственный в истории МВД научно-исследовательский центр МВД, да? Который был создан при помощи ОБСЕ, и потом при власти Атамбаева он был, тихо, мирно ликвидирован, да? Спасибо, что пришли к нам в студию. Как вам видится, вы всю свою эту научную деятельность занимались, вы кандидат экономических наук, да? Да. Занимались реформой МВД, и вдруг этот центр прекратили, и сейчас какие-то реформы снова начинаются. Как вы видите эти реформы и вообще история милиции кыргызской? 1 ноября мы отмечаем, да, 95-летие милиции. Как вам видится эта реформа? Я начну с создания научного центра МВД. Да, хорошо. Она была реализация постановления правительства, это было постановление подписано в 1998 году в августе месяце. Концепция развития системы органов труда. Вот такая была концепция, и это было постановление правительства. И на нем практически отражались те шаги, те намерения, которые мы сегодня представляем в рамках реформирования МВД. То есть открытость, прозрачность работы, социальное партнерство с населением, переход на конкурсно-контрактную основу, оценка деятельности милиции именно со стороны общества. Вот это все было заложено было в этой концепции, и в этой же концепции была заложена основа создания научно-исследовательской системы МВД. И я рад, судьба так сложилась, что я был первым начальником научного центра. И единственным. Да, и единственным. Она была создана в 2002 году в марте месяце. И она сыграла исключительную роль в разработке международных программ, которые сегодня успешно реализуем. Один из проектов – это программа ОБСЕ по вопросам полицейской деятельности. Вообще, я благодарю вас, что вы меня сегодня пригласили. Когда мы говорим об истории развития МВД, системы МВД, 95-летие завтра, она неразрывно связана с историей развития независимого государства и Кыргызстана. Потому что последние 28 лет – это в условиях независимости. А предыдущий период развития системы МВД, она, конечно, имела к тому этапу социальный характер, классовый характер, вы сами знаете. А со дня приобретения независимости Кыргызстана, мы говорим, что работало 301 правительство, а у нас количество министров... За эти 28 лет? Да. Это, по-моему, счет это 24-й министр внутренних дел. И когда соревнование какое-то? Да. И когда вы говорите о системное развитие научного подхода в системе МВД, естественно, смена очередного министра приводила к тому, что я, являясь начальником научного центра с 2002 года по 2014 год, 7 раз претерпел штатное изменение. То научно-исследовательский центр при управлении международного сотрудничества, то отдел совершенства деятельности органов внутренних дел. И практически в 2014 году, в ноябре месяце, этот центр был ликвидирован окончательно. И остались несколько человек, группа, которая занимается реформой органов внутренних дел. И как раз эта ситуация послужила, что я сам добровольно ушел в отставку. Потому что я видел, что тогдашнее политическое руководство и Министерство внутренних дел не заинтересовано действительно реформе, действительно демократической милиции. И последние шаги, интервью уважаемого Кашкар Сакановича, несколько дней там назад было интервью, и когда он открыто уже заявил о том, что на стадии перехода на контрактной основе, это уже с 3 февраля следующего года, что работа милиции социально ориентированная, что
работа милиции достаточно прозрачным будет. Вот сегодня как раз, по-моему, должно состояться открытие центра цифровизации на базе ГУВД города Бишкек, который в онлайн-режиме будет следить за работой патрульной службы и участковых инспекторов милиции города Бишкек. То есть у них будет специальная система, трекер, который благодаря этому центру будет... Передает сигнал. Да, сигнал, местонахождение, время нахождения, с кем общается, как... И это, в первую очередь, я думаю, что повысит и профессиональный уровень самих сотрудников, в первую очередь обезопасит их от различных провокационных составляющих, и самое главное, для населения станет эффективная, прозрачная, открытая работа милиции. Вот патрульная служба, пожалуйста, мы же внедряем... Каждый может видеть, где что происходит. Где что. Даже вот кто контакты выходит, кто с ними разговаривает, по-моему, и самим гражданам тоже неудобно будет уже проявлять какие-то чванства, какие-то антиправные действия. То есть я хочу вот как раз вот с историей милиции сказать, практически мы через 20 лет начали применять и внедрять ту систему, которая была заложена в 1998 году. Когда создавался этот центр, да? Да, этот постановление правительства и создавался центр. Ну, центр, когда был создан, задача была проанализировать деятельность органов дел, то, что мы сделали. Был 17 человек, 3 отдела. Отдел, это первый отдел считался развитие нормативно-правового составляющего, второй отдел совершенствования деятельности органов дел, третий отдел нетрадиционные методы раскрытия и расследования преступлений. Вот такой тоже был направление. То есть психологический портрет преступника, подозреваемый, вот фоторобот, например. Был даже такой эпизод, летом 2002 году было тройное убийство граждан Южной Кореи. И там были 2 подозреваемые, фоторобот, и при глубоком, хорошем анализе мои сотрудники сказали, что это не девушки, а пацаны, мужчины, которые надели парик. Ага. И предположение мы высказали, наши сделали сотрудники психологический портрет, что эти подозреваемые могут выехать через Сыкуль, Казахстан. Тогда некоторые вот руководители оперативной службы над нами смеялись, говорят, вот вы только что вот вновь создано, вот, мы тогда и начали применять и систему полиграф, это было совершенно новое явление, все очень испугались, говорят, если система полиграф и для нас, если вдруг примените там. И вот этот психологический портрет. И через несколько дней руководство заявило, что да, на самом деле эти ребята были в Балахчи, потом Чолпан-Ате, и через перевал Каркара выехали в Казахстан. Это были мужчины, одевшие парики, да? Да, и наш вот этот психологический портрет, вот эта оценка ситуации, анализ оказался правдивым. А кто принял решение о ликвидации центра в 2014 году, вы сказали? Ну, тогдашний министр, я фамилию не хочу сказать, чтобы никого не обидеть, но ноябрь месяц, 2014 год, можно посмотреть, кто был министром внутренних дел. Министр сам принял решение или ему сверху сказали? Ну, я это не могу точно сказать, но то, что если министр сам реорганизации принял решение, структура изменения подписывается правительством, значит, правительство было согласно и не анализировали, не думали, мне кажется, там, что это происходит. Вообще, у меня есть целый перечень документов по реформе, это около 14 документов подписано, из них 2 указа президента, стратегия развития, постановление правительства. До сегодняшний день ни один документ на уровне правительства, либо на уровне Джорджа Кенеша не было рассмотрено. Понимаете, если вот министр уходит, давайте проанализируйте их деятельность в рамках реформы милиции. Потому что должен же какой-то преемственность сохраниться, правильно? Да. А то очередной министр приходит и начинает
вновь. Как будто с нуля. Да, иногда повторяется, что через несколько лет очередной министр, приходящий, вновь делает ту, которую ранее мы не сделали. Но я ради справедливости скажу, что нынешний министр Кашкар Астаханович Джуншалиев, который долгое время проработал в службах общественной безопасности, это наружная служба, это служба с населением, мне кажется, он сейчас прекрасно понимает, и вот оптимизация в рамках первого этапа, второго этапа, когда он увеличил количество участковых инспекторов милиции, это, я считаю, очень правильным, и такими должно быть. Потому что профилактика, предупреждение преступления должен быть превыше. Да. Если милиционер, который работает с местным населением, контакты, если местное население ему доверяют, тогда же и ранняя профилактика, то есть какой-то правонарушитель, особенно вот, по вопросам преступной среды, несовершеннолетних, детских преступных, они же заранее будут уведомлены, что это нельзя, это уже будешь отвечать это. Поэтому я думаю, что вот и те шаги, которые вот направлены на полноту регистрации, вот, единый учет преступлений, вот, министр же сам сказал, что сейчас у социальной сети, у населения такое мнение складывается, что резко увеличится преступность. Нет, просто обеспечена полнота регистрации, соответственно, новым законодательством. И, естественно, здесь, конечно, и министр признает, я не исключаю, что есть отдельные некоторые факты, которые не регистрируются, но практически сейчас не регистрировать это чревато очень глубоким последствием. А вот был случай несколько дней назад, да, когда вот этот рано утром этот начальник отдела, или как его, выстрелил в человека, который его подрезал или что там на машине, и потом вроде бы зарегистрировали заявление этого пострадавшего, а потом оно исчезло из ЕРПП. Регистрация. Ну, конечно, вот эта ситуация нас не красит. Если вот кто-то вмешивается, потому что сейчас, начиная от сапожника, кончая Всевышними, то есть высшим полицейским руководством, мы все должны понять, что введение нового законодательства нас всех сделал открытыми, транспарентными, обязательным. Вот видите, вот этот сейчас активность социальной сети, вот этот то, что мы это все опять где-то пытаемся по-старому мухлевать, я извиняюсь за выражение, это нам честь не делает, конечно. Вот как раз вот эти факты говорят о том, что не только нужна механическая реформа, а прежде всего изменение мышления. Да. Вот подход самого человека. Конечно, иногда есть такое выражение, что люди идут на правонарушение ради того, что вот низкая заработная плата и так далее, и так далее. Боже мой, если такая низкая заработная, тогда зачем ты идешь в милицию? Да. Сейчас, мне кажется, если у тебя сын работает в милиции, отец должен кормить сына. Потому что при такой уровне заработной платы обеспечит гарантию, что он будет 100% соблюдать право, порядок, право себе в правовом поле. Это очень это. Поэтому я всегда говорю, если ваши дети работают в правоохранительных органах, особенно в милиции, им вы помогайте. То есть отец не должен спрашивать, сколько ты принес, либо жена не должен спрашивать, когда ты придешь. И вот как раз вот контрактный переход на службу, мне кажется, может быть, сейчас как-то глубинно не подходим, но молодежь, нынешнее поколение по-иному думает. Вот сейчас как раз сложится та ситуация, как классик один, Владимир Ильич Ленин сказал, высшие не могут управлять по-новому, а нищие не хотят жить по-старому. Поэтому переход на контрактную основу с 3 февраля 2020 года будет означать, в контракте все должно быть расписано. Сверхурочная работа, работа в воскресенье, суббота, выходные. Значит, все это должно быть компенсироваться. Да. Контракт в этом и заключается. Не в том, что вот работодатель подписал, а потому что права человека должны быть соблюдаться. Контракт для чего подписывается? В первую очередь, чтобы у человека конституционная норма. Сотрудник милиции такой же гражданин, как и мы. Там же мы сейчас же говорим, что
есть расхождение между положением прохождением и трудовым кодексом. Вот соответственно, положение прохождения увольняется с работы, а на основе трудового кодекса они вновь восстанавливаются через суд на работу. И после этого у кого авторитет останется? У руководителя, который уволил, либо тот сотрудник, который через суд, соблюдая все нормы, пришел восстанавливаться обратно на работу. А контракт как раз вот будет исключать вот это вопрос расхождения. И самое главное здесь и работодатель, и наниматель должен быть в правовом поле. Да. Вот тогда мы скажем, вот действительно реформа милиции идет. Вот ОБСЕ помогал, да, научному центру МВД. Как вы оцениваете эту помощь? И вот была инициатива после вот этих событий, да, кровавых в 2010 году, виенских, полицейских ОБСЕ привезти в Кыргызстан. Что с этой идеей, как это закончилось? Ну и вот мы были созданы в 2002 году, научный центр. И одна из задач, тогда был министром гражданских человек Ахматалиев Темир Газанбекович. Хотя он, будучи был министром финансов, он через 2 дня, когда стал министром и провел оперативное совещание, он сказал: уважаемые коллеги, говорит, уважаемые милиционеры, я был, будучи министром финансов, но когда уже стал министром внутренних дел, я только тогда понял, в каком материально-техническом бедственном положении вы, оказывается, живете. То есть, когда министр внутренних дел, министр финансов обращался насчет финансовых средств, он думал, как все. А вот когда он сам в своей шкуре почувствовал, и он поставил одну из первых задач инвестиционную привлекательность. И к этому способствовало до этого вот в декабре 2001 году в Бишкеке прошла конференция ОБСЕ по миростроительству стран Центральной Азии. Тогда приезжал Янош Кубиш, генеральный секретарь, и президент Аскар Акаев. Там так получится, что я, будучи ученым секретарем Академии МВД, выступил на этой конференции. То есть должен был руководитель участвовать, но однако меня поручили. Но я пошел, я сказал о необходимости реформы, о неотложной помощи. Это было до Ахсийских событий, это было в декабре 2001 году. И тогда, в январе месяце, было поручено МВД вот, подготовить письмо генерального секретаря ОБСЕ об рассмотрении возможности программы поддержки органов внутренних дел. И как раз так совпало, что это письмо мы отправили в январе месяце 2002 году, потом мартовское Ахсийское событие, вот эта ситуация. И еще вот скажу, что отзывом это письмо первая миссия ОБСЕ по оценке ситуации по возможности открытия программы ОБСЕ состоялась 24 февраля 2002 году. И они как начали, перед Ахсийским событием, и они начали как раз с Академии МВД. Первым этапом должны были просто вот помочь учебным заведениям по подготовке кадров. Ну, так получится потом, вот февраль, потом Ахсийское событие, потом они уже приехали в июне месяце, когда ситуация чуть-чуть успокоилась. И 10 октября 2002 и по 1 апреля 2003 года состоялась оценочная миссия ОБСЕ по разработке программы по 8 направлениям. Это не только Академия МВД, это и другие направления. Это борьба с наркобизнесом, это создание управления оперативного реагирования, совершенствование системы 102, полнота регистрации. Я, если буду сейчас говорить о тех программах, о тех достижениях, это просто времени не хватит. Но я единственное могу сказать, что меморандум был подписан в 2003 году, 7 августа она была подписана, распоряжение было правительства о подписании этого меморандума. И практически на основу программы ОБСЕ была заложена концепция развития органов внутренних дел, которая была подписана в 1998 году. То есть это вот открытость милиции, демократичность милиции, конкурсный отбор,
вот эта оценка со стороны населения. То есть постановление 98 года практически закладывало международную практику демократической милиции. И это просто было поддержано ОБСЕ. Ну, наш центр был один из первых был оснащен и компьютерной техникой. Мы полностью получили компьютер на 17 сотрудников, автомашину. И первые автомашины вот, с участием президента Акаева, первые 54 автомашин, особенно из них было и для участковых инспекторов милиции, и обучающиеся семинар-тренинги. Все это состоялось 1 сентября 2004 году. Это было вот такое. И с тех пор вот ОБСЕ работает. Несколько министров даже прошли международную практику. В частности, вот министр Суталинов, младший Абдубек, был 4-дневной турпоездка Литовской республики для изучения реформы литовской полиции. Министр Гонгантиев 23 сентября 2009 года выступил на постоянном совете ОБСЕ по поддержке реформы милиции. Что греха таить, это все было. Я же говорю, если была бы системная последовательная основа, вот этот проект был бы поддержан еще больше, она бы дала эффект. Я сразу замечу, иногда есть мнение, что как будто ОБСЕ диктует. Нет, это Кыргызстан, это нам нужно. Это мы закладываем основу, а ОБСЕ, если соответственно мандатам, если она подходит, поддерживает. Теперь чтобы вот ближе быть к стандартам международным. Да, международным стандартам организации полицейской деятельности. И не более. И тем более это для Кыргызстана же нужно. Потом вот то, что вот сказали, вот критический момент, 2010 год, когда тогдашнее руководство Розы Сахно, президент переходного периода, обратилось к международному сообществу. Это было 13 июня 2010 году. И 15 июня Постоянный совет ОБСЕ отозвался об оказании немедленной экстренной помощи. Да, была идея введения полицейской консультативной силы своими автомашинами, своими экипировками. Но как тот человек, который уже я проработал в ОБСЕ 2002 года, Роза Сахна дала мне персональное поручение, несмотря на то, что был и министр иностранных дел, и министр Рысалиев был. Вот они все свидетели, это Руслан Казакбаев, все свидетели. Дала персональное поручение. Я был начальником научного центра, отвечал за вот реализацию международных программ. И поручила вот вести этот проект так, чтобы она помогла постстабилизационный период. Вы знаете, в июне вообще состоялся митинг. Там вот, что полицейская консультативная группа вводит, что отставка... Внешнее управление. Да, внешнее управление. Там была даже отставка начальника научного центра, им вот плакат был там. Вот даже интересная история. Я на этот митинг поехал, я там выступил. Они хотели захватить офис ОБСЕ. Я сказал, ребята, ну, народ-то знает, поэтому успокоился. И мы совместно с ОБСЕ разработали проект инициатива общественной безопасности. Несомненную роль там сыграла тогдашний посол Маркус Мюллер. Он был до этого послом Кыргызстана в ОБСЕ. И международные эксперты были из 16 стран. Большую роль сыграли российские эксперты, которые были в составе ОБСЕ. И этот проект инициативно-общественной основы были 20 международных полицейских экспертов, которые были расположены в тех территориальных подразделениях органов дел, которые были критические моменты. Это вот Карасуйский ровд, Араванский ровд, Ноокатский ровд, Узгенский ровд, Базаргоргонский, Ноокенский ровд и Джалабад, Сузак. То есть они были помогли сильно? Конечно, помогли. Там вот основа была заложена социальное партнерство, проект назывался «Управление участками», именно сблизит отношения милиции с населением. И были специальные машины приобретены, это соболя российского производства, которые дали название передвижные приемные милиции. Вот, то есть у нас просто мало времени, остается минут 5. Да. Если бы сейчас это было продолжено, чтобы вот
какие-то консультанты были опытные, зарубежные, помогали бы милиции. Ну, к великому сожалению, я скажу, что этот проект был необоснованно. В 2014 году была закрыта. И небезвестный Сапар Исахов там тоже принял активное участие в закрытии. Он не понимал, я с ним разговаривал. Он так и суть не понял этого проекта. Они подумали, какие-то иностранцы, какие-то шпионы. И только в 2016 году, вот, благодаря нынешнему руководителю ОБС господину Пьеру фон Аркусу и есть там руководитель вот, Сизов Сергей Федорович, это направление было поддержано. Сейчас это передвижные приемные машины достигло 30 единиц, работает в 27 подразделениях. Эта машина оснащена системой GPS-навигация, которая оплачивается... GPS? Да. Своими силами МВД, наверное, GPS не установила бы. Нет, конечно. Даже эта машина сейчас сегодня ОБС даже заправляет. Потому что эта машина Бензин. работает онлайн-режиме. Онлайн-режиме. Есть центр мониторинга службы общественной безопасности, который следит, где находится эта автомашина. Они работают или соответствуют графикам. Мы создали инициативу местное сообщество, ассоциацию провели 4 июля в этом году по поддержке деятельности передвижных приемов. Сейчас активно подкрутились к этому местные территориальные советы, общественные советы и местная власть. Это акимы, мэры городов. Вот я часто могу похвалить руководство Сыкульского района, которое активно работает, очень активно работает, Таласская область. То есть все, практически 27 автомашин, которые территориально подвержены работают, активно поддержаны. И Министерство внутренних дел само есть передвижная машина, которая уже выезжает в периодную часть города. Мало времени, у нас уже 2-3 минуты, наверное. Гендерное равенство как в милиции осуществляется? Ну, гендерное равенство, вот благодаря поддержке инициативы Роза Тумбаевой в 2010 году была создана Ассоциация женщин-милиционеров. Она исключительную роль сыграла. Руководителем является доктор, профессор, полковник милиции Айдар Улхана. Это в 2015 году эта ассоциация стала ассоциация женщин, Кыргызская ассоциация женщин сектора безопасности, законности и правопорядка. То есть она охватила и другие правоохранительные органы. И она стала достойным членом международных полицейских сил ассоциации. Сейчас играет исключительную положительную роль вот, в гендерном развитии женщин в правоохранительных органах, не только милиции. Силовых. Да, в силовых органах, да. Прокуратура, Министерство, вот, комитет обороны, по делам обороны, ГСН системе, судебной системе. То есть она сыграла исключительно хорошую роль. Совсем мало времени осталось, 1-2 минуты. Когда вот был в 90-м году президент Акаев избран в парламенте, уже тогда парламентская у нас была республика, да, в парламенте его избрали президентом, он вышел, народ ждал у ворот Белого дома, и ему одели колпак белый. Короновал, так говорили, что Топчебек Тургуналиев его короновал. Про этот колпак расскажите. Ну, этот колпак, на самом деле, это был мой колпак, мы просто колпак не нашли. Я был там руководителем группы порядка, вот, которые голодовали. Ну, Топчебек был старше нас, старейшина, вот, там женщина, колпак не нашли, а я новый колпак надел тот день. Это было специально такой вышитый вручную. И практически Аскар отдали мой колпак. Хотя я говорил, что по нашему обычаю колпак не дается. Может быть, с тех пор поэтому-то я так. Хотя потом так случилось, что в 91 году, когда я был докторантуру проходил в Казахстане, у нас состоялась встреча с Аскар Акаевичем. Он хотел создать совет экономических советников. И когда речь пошел о реформе развития государственной системы в Кыргызстане, о реформе сельского хозяйства, я ему высказал открыто, что вот это безответственное раздробление колхозно-совхозной государственной собственности без участия населения, без участия местного населения может привести к коррупционным составляющим. Конечно, она играла положительную роль, но и в это же время заложила основу коррупционного развития Кыргызстана, который мы сегодня последние плоды пожинаем. И что он ответил? Он на мои слова сказал: вы, говорит, молодой человек, несмотря на свою молодость, хотя вы ученый, но вы консерватор.
А я ему сказал: Аскар Акаевич, говорю, дай Бог, что мои прогнозы тоже не оправдались. Потому что коррупционное развитие могут привести к тому, что часть населения будет отдален от развития, они будут всегда реакционными, и это могут вызвать социальные потрясения. И он же меня просто перебил и сказал, и концовку тоже опять повторил. Я сказал: Аскар Акаевич, время – это истина. Ну, увы, я не хочу, но сами знаете, как история сложилась. Спасибо большое. У нас время вышло 30 минут. У нас в гостях был полковник в отставке Шамшыбек Мамыров, который руководил в течение 12 лет научным центром МВД, который ликвидировали, да, при Атамбаеве. Спасибо большое. С праздником вас. Спасибо. До свидания.